говорили с утра по-разному. Одна из шуток была такая. Звоню в городскую справочную, отвечает, это Укртелеком. За соединение 7 гривен. Ну, я и положил трубку. Это, наверное, шутка была телекома. Нас вроде бы разыграли, но не знаем точно. Скажите поподробнее, что это было? Но декан пришел и сказал, что нам опа. Да, за что? За прогулы. Ну, Как-то мы с друзьями не сильно подшучиваем друг на друга, поэтому мы такие серьезные. Серьезные. Давай, машин, фокус проверим. Я мыску поставлю под потолку. А ты швабры под... О, не... А, да, швабры под... Ну, потом швабру уберешь, и мышка будет держаться. В общем, я только вот швабру держу. И Миша стул убрал, все убрала. Короче, я так вот полдня стояла с этой тарелкой, пока мама или папа с работы не пришли. Меня развели, что, типа, менты меня забрали, а то был, ну, папа моего друга. И все получилось из-за того, что я у него игрушку забрал. Уже шутили над кем-то? Нет. Нет? А и... над вами шутили? Тоже нет. Как то что-то вот, я учусь в музыкальном училище, как-то нету такого. Мы и забыли совсем. Да Это... не, еще не еще не разыграли никого. И вы никого не разыграли? Нет. нет. Повесил оголошение про исключение за невера. Жестоко. Мама мало передавать э, паспорты э, через маршрутный такси. Тобто напередодні ми про це домовилися, але потім відмінили. Зранку над мене зателефонувала і спросиння я спитала, чи я забрала паспорт. Ну, якби паспорт відповідальна річ, але ну, я спочатку повірила, але потім не. у нас традиція родині, ну якби розігрувати один одного. а сьогодні якось без особливих пригоди.